Всем привет! На юге начинается сезон инжира, поэтому мы готовим салат с инжиром. Нам понадобится свежий инжир, руккола, стречителла, орех фундук и оливковое масло. Поехали! Рукколу заправляем оливковым маслом и выкладываем на тарелку. Нарезаем инжир дольками. На рукколу выкладываем сыр стречителла и дольки инжира. Сверху посыпаем фундуком. При подаче украшаем базиликом либо микрозеленью. По вкусу добавляем соль и перец. Наше блюдо готово. Всем приятного аппетита!